По-моему, было хорошо. Конечно, всегда может быть лучше. То, что как я слежу одновременно, когда я сейчас выступал, если в зале есть тишина, если нет это шорох, там кто-то не двигается, не разговаривает между собой, значит, тренерам было интересно. Для меня это самое главное, что это время они, я надеюсь, не потратили зря, что пришли послушать меня и моего коллегу. И я надеюсь, что я что-то мог дать. Потому что, как я говорил в начале уже этого выступления, что э, обычно с таких выступлений, когда ты их слушаешь, ты смотришь, есть две пользы. Как надо делать и как не надо делать. Я думаю, хоть одну из этих двоих тренера получил. В Риге я организовал сам тренерский семинар, там приезжали популярные, э, ну, громкие имена по Европе, как Дэвид Блад, э, Ненс Пахи. Эволдс Кондратович, который физический тренер сборной Литвы и ЦСК, американские тренера, я сказал, господин Беленчук приехал после того, как он был тренером сборной Украины, и перед этим Португалии мне было очень интересно его послушать. Сирейка, да, это может быть такой более такой масштабный был, там это такое мероприятие. Я хотел, чтобы и латвийские тренера там хоть были не только латышские, там даже с Африки несколько было тогда приехало, чтобы они послушали просто другой взгляд на баскетбол, на какие-то баскетбольные вещи. Да, в принципе, я могу говорить о баскетболе 25 часов, да, но я хотел, чтобы другие поговорили, те тренера, которые достигли. Я тогда был совсем еще молодой тренер, начинающий. Я еще начинающий, я даже 10 лет не работаю. И чтобы услышали, чтобы тренерах было мнение, взгляд, как видеть, как делать. Да, первый семинар у меня получился очень хороший, очень большой интерес был, больше 140 тренеров было. Трое не настолько был, может быть, связано, потому что тогда был в Риге чемпионат мира э -э, у 19, да, может быть, потому. Но в любом случае есть информация, я считаю, что тренерам надо информацию. Вопрос потом, как тренера этой информацией воспользуются. Слушали Вам доводилось в своей карьере работать детским да, мне было очень интересно, я еще давно, когда играл. Во-первых, я хочу снять шляпу, которая мне сейчас нет, но перед детскими тренерами там надо терпение, терпение и сумасшедшее терпение, чтобы с детьми уметь работать, терпеть их, обучать и дождаться этого результата. Тренерская работа это такой, что такой процесс, где ничего не бывает сейчас и сразу. Там надо терпение, надо ждать, и, может быть, даже ничего не получится. Да, но надо вкладывать, надо показывать, объяснять каждому ребенку. Мы не знаем, какие они маленькие, что из них получится. Да, надо их увлечь. И, по-моему, это, во-первых, суть этих детских тренеров – увлечь ребят к баскетболу. А потом уже поочередно, как идет по ступенькам, там смотреть дальше, кого-то получится и нет. Нельзя ни в коем случае думать, детские тренера, родители, что вот я сейчас 10 лет, 11 лет, мой парнишка или девушка занимается, вот я уже строю, там грандиозные планы, что то будет. До 15-16 лет это должен быть хобби, это должно быть увлечение. Потом только смотрим, получится больше серьезное что-нибудь или нет. Много тем. Баскетбол есть, очень много тем, о чем говорить. И главное, чтобы тренера с этого что-то взяли. Да, и, конечно, сейчас все мои мысли заняты удачным выступлением о в будильнике, да, о работе Будивельника. Но если есть свободное время, почему бы нет? Это для меня сейчас тоже было как чуть-чуть отойти от игр.